Девушка, отойдите, не мешайте. Слава Украине! Проходим. Ты пошел против народа. Народа воевал. Иван, ты сейчас неправильно оцениваешь. Я вижу людей в форме с оружием против людей. Не, ни в коем случае. А у вас в магазине боевые патроны? Нет, конечно. Вы можете магазин показать? Нет, я никому ничего не собираюсь показывать. Вас такие больше проходили, когда колоннами нашли, били по стеклам, одну, вторую машину разбили. Как вы оцениваете действия сотрудников правоохранительных органов? Не знаю, почти как бы можно приравнять к сепаратизму. Простой народ будет защищать Украину и Крым освобождать. А от этих, я смотрю, толка никакого нету. Поднимайтесь, люди! Поверьте, нас кабинетами не купишь, поэтому как стояли, здесь и будем стоять. Поэтому здесь, отсюда мы не уйдем. Насмерть будем стоять, чтобы все знали. Отсюда мы не уйдем. Пока не выключат свет в Крым, мы отсюда не уйдем. То же самое было вчера с десантниками. Десантники приехали, постояли, сказали, мы с народом Украины не воюем. Все, развернулись и уехали, честь имеем. Это сейчас люди, которые без чести. Крымская татарская кровь еще на украинской территории, вот здесь еще не проливалась после аннексии там. Еще не проливалась. Если это произойдет, это будет сигнал всем крымским татарам. Верить Украине сегодняшней нельзя, если вот так она поступает с нами здесь. Я выполняю поставленную задачу по ремонту данных электроопоров. Бери солдат, и мы отсюда отойдем в свою палатку. Отойдем, бери солдат в палатку. Гражданская здесь не будет. Все, давай. Давай, и оружие разворачивать. Ну что, давай, команду давай. Построиться в две шеренги в 50 метрах от столбов. Две шеренги! Стоит! Ну ладно, все, слава Украине, ребята! Шаг назад. Мы не будем снимать, пока ты не уйдешь за палатку. Убирай за палатку людей. Илья, убирай за палатку. Ты мой характер знаешь. Выходили, штурмуй тогда, стреляй в нас. Стреляй, вот стоит. Вот можешь дать ты нагоним на поражение, давай. Детей, со своих детей, что они стоят, пришли сюда. Простых жителей Украины, которые не дают пример. То, что сделал, конечно, Киев и Илья, он, конечно, затоптал свой авторитет сейчас полностью в грязь, потому что мы его знали совершенно другим человеком. И то, что сегодня произошло, конечно, это позор. И позор тем людям, которые отдавали ему приказ. Мы здесь стоим, отсюда мы не уйдем. Мы не для того сюда пришли, для того, чтобы какие-то договорники с кем-то опять подписывать. У нас есть пострадавшие, поэтому мы хотим, чтобы ночь у нас была более-менее нормальная хотя бы. Если будут штурмовать, мы готовы к этому тоже.